всех поздравляем с приятием святых Христовых тайн. Дай Бог, чтобы они послужили всем нам во исцеление души и тела. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Сегодня весь православный мир воспоминает молитвенное событие, которое стало, по сути, словно зорницей нашего спасения. Рождество Пресвятой Владычицы нашей Богородицы и Преснодевы Марии. Когда вообще Человек приходит в этот мир, рождается ребенок и свое пришествие оглашает своим криком. Это, конечно, радость для всех окружающих. Но в христианском мире, в христианской культуре, как вы знаете, наравне с рождающимся поздравляют еще и родителей. А иногда даже и первый тост поднимают именно за родителей. И вот поэтому сейчас в этот праздник хотелось бы два слова еще сказать немножко о тех людях, которые предшествовали Рождеству Пресвятой Богородицы. Ведь Пресвятая Дева, она является словно заключительным звеном длинной родовой цепи самых разных людей, мужчин, женщин, среди которых были самые разные, и знатные, и не очень, и богатые, и бедные, и праведные, и даже грешные. Но всех этих людей которые предшествовали Рождеству Пресвятой Богородицы, объединяло одно, кроме родства, конечно, объединяло искреннее желание и стремление Богу послужить, объединяла единая борьба, борьба с самими собой, со своими страстями, для того, чтобы вера в их сердце была чистой, искренней, неподдельной, всецелой, глубокой. И вот это желание Богу послужить, даже пусть не при жизни послужить, а потом, когда-нибудь даже, хоть после смерти, но послужило и тому, что эти люди из среды себя, словно подготовили ту, которая, когда родилась бы в этом мире, среди добра и зла, смогла бы отвергнуть зло и принять в свое душу, сердце и плоть в том числе, абсолютное добро и любовь, то есть принять самого Бога. И вот когда наконец это произошло, когда Пресвятая Богородица родила Господа нашего Иисуса Христа и стала матерью Его по плоти, то получается так, что каждый из ее предков, каждый из ее прапрапрадедов каких-то, также немножко стал богоносцем потому что малую толику своей веры, своей духовной борьбы со своими страстями он тоже вложил в пресвятую Богородицу, которая в свою очередь стала родной матерью по плоти Господа нашего Иисуса Христа. Таким образом, эти люди, которые, может быть, за много веков, но предшествовали Рождеству пресвятой Богородицы, они также стали родственниками Богу и по духу. И по плоти, в самом прямом смысле этого слова. Ну вот в начале своей проповеди я сказал, что Пресвятая Богородица явилась заключительным звеном этой цепи родовой, но я не точно сказал, неправильно вообще-то я сказал, потому что эта цепь, она не прервалась. Это родовая цепь, цепь родства самому Богу. Потому что Пресвятая Богородица своим Рождеством и своей жизнью праведной, а также рождением от нее Сына Божия, Его жизнью, Его крестной смертью за нас, а также Его воскресением, призывает каждого из нас стать тоже родственниками самому Богу, родными и по духу, и по плоти своей, и также стать богоносцами. Конечно, наверное, кто-то подумает в себе, что ну, стать богоносцем, стать родным и по духу, и по плоти, это не так уж и сложно. Поисповедовался в своих грехах, потом подошел к чаше с причастием тела и крови Христовой, причастился, принял в себя тело и кровь Христову, и на этом все. С одной стороны, это вроде бы оно и так, но с другой стороны, не так. Потому что стать родным по духу и родным в прямом смысле самому Богу, это намного глубже, чем просто формально причаститься и все. Вы знаете, однажды Семен Новый Богослов, когда причастился в храме святых христовых тайн и по окончании богослужения вернулся в свою келью, сидел на дощатой кровати, и он записал мысли, которые в тот момент его посетили. И он записал, что я взираю на свое бренное тело, на эту немощную плоть, взираю и ужасаюсь, потому что вся она пронизана божеством, вся она приобщена Христу и преисполнена Духом Святым. Моя старческая плоть – это плоть, которой овладел Бог. Вот так вот записал Семен Новый Богослов. А теперь, если задуматься, а может ли плоть, которой овладел Бог, творить грехи? Могут ли руки, которыми овладел Бог, совершать злое? Может ли разум, которым овладел Бог, помышлять греховное? Может ли сердце, которым овладел Бог по-настоящему, устремлять свой духовный взор в скверну греховную? Конечно же нет. И вот поэтому, когда мы приступаем к чаше Христовой, и сегодня многие из вас причащались, и еще будем причащаться на остальных богослужениях, хотелось бы, чтобы мы всегда вспоминали, приступая к чаше, слова, которые Пресвятая Богородица словно обращает к нам и говорит – ты приближаешься ко мне устами своими. А где твое сердце? Не удалилось ли оно на страну далече? Ты обращаешься ко мне с просьбами своими. А исполняешь ли ты волю Сына моего и Господа и Иисуса Христа? Ты просишь, чтобы простились тебе грехи твои. А где плоды твоего покаяния? Примирился ли ты искренне с соперником своим? И вот в зависимости от того, какой мы дадим ответ на эти вопросы, и будет известно, стали ли мы по-настоящему Богу родными или только на словах. Дай Бог, чтобы укрепилась по молитвам Пресвятой Богородицы наша вера, по ее заступничеству за нас грешных и по милости Божьей, мы все-таки стали Ему действительно родными. Об этом и напоминает нам сегодняшний праздник. Об этом давайте сейчас помолимся с вами на молебне. Аминь.